каждым годом звуки этого победного гимна звучат все более торжественно и величественно. К сожалению, время бежит стремительно быстро, и списки солдат трагических 40-х становятся все меньше. А те, кто до сих пор в строю, достойны особого внимания и почета. Сложившаяся ситуация не повод для того, чтобы оставить без внимания героев. А потому каждый ветеран в отдельности достоин, пусть и небольшого, но персонального парада с музыкой и оркестром. Пятая годовщина Победы, безусловно, является знаковым событием для всей страны, и не исключением являются и брестские пограничники. К сожалению, на данный момент в городе Бресте проживает всего 7 ветеранов-пограничников, их осталось совсем немного, поэтому было принято решение, учитывая современную санитарно-эпидемиологическую обстановку в стране, поздравить каждого, сделать небольшой музыкальный подарок лично для того, чтобы исключить возможности физических контактов, минимизировать возможные риски. С этой целью мы приезжаем поздравить каждого из ветеранов. Оркестр Брестской пограничной группы дает небольшой концерт прямо во дворе, для того, чтобы ветеран мог просто выглянуть в окно и вспомнить, послушать песни военных лет. Виновник этого небольшого торжества Николай Никитович Мельник. Кадровый военный более 10 лет своей профессиональной жизни отдал службу в Брестском погранотряде. В годы войны трудился на заводе, возглавлял молодежную бригаду. Праздник Победы Николай Никитович ждет больше остальных. И каждое доброе слово для него в преддверии этой даты отзывается в сердце и душе. Разрешите вас поздравить наступающим святым нашим праздником, Днем Победы, пожелать вам самое главное – это здоровье, бодрости духа и оставаться таким же оптимистом, каким вы есть, и мы вас знаем и ценим. Очередная поздравительная акция организована представителями пограничной группы имени Дзержинского совместно с работниками администрации Ленинского района города, спонсорами и партнерами. Подобными акциями будут охвачены все, кто носит гордое и почетное звание «ветеран». Без внимания не останется ни один седовласый герой.